264 тысячи фунтов, и у вас собственная вилла с 2 отдельными спальнями, собственным бассейном и эксплуатируемой крышей. Рендеры внешнего экстерьера уже готовы. Почему же мы не видим внутреннего убранства? Все потому, что застройщик сделал ход конем. Для того, чтобы привлечь именно вас, после внесения первоначального взноса вы встречаетесь с архитектором и делаете интерьер под себя. Более того, вы даже можете сдвинуть некоторые стены. Мне кажется, это потрясающее предложение.